По структуре турнира это у нас 16 городов Украины. Разделены на две серии. Серия Челлендж и серия Мастерс. Серия Мастерс проходит в шести крупных городах. Киев, Львов, Харьков, Днепропетровск, Донецк и Одесса. И серия челлендж, она включает в себя 10 городов Украины, я не буду называть, но они просто меньше, мы выбрали их по географическому принципу и по количеству собственно, баскетболистов, которые там играют. Вот. Вот такая вот структура. Проходит все э, с 18 мая. В Киеве мы стартовали. И заканчиваем 24 августа обратно же в Киеве. Это будет, будет проходить финал. Финал этих соревнований. Все, украинского чемпионата по баскетболу 3 -м. Хотел бы поблагодарить все команды, которые участвовали уже 18 мая в первом отборочном турнире, который проходил в Киеве. Вот. Э, турнир прошел очень на высоком организационном уровне. Вот, мы довольны и результатом прежде всего, и хотим, чтобы на этот турнир проходил на таком же уровне в остальных городах. Ключевой организатор, конечно же, это Федерация баскетбола Украины. В совместном месте мы разработали регламент этих соревнований, он утвержден. Там очень детально прописаны условия участия, правила, по которым будет проходить эти соревнования. Специально разработали баскетбольную стойку. Она это она мобильная, вот, очень удобная в эксплуатации. Сборка и разборка занимает порядка 20 минут. Вот, легкая. Ну, мы продумали всю эту конструкцию. Помимо этого, также мы ну, выстираем корты. Это корты американской компании, очень высококачественные.